Замечали, что у детей ночью скрипят зубы? Многие родители полагают, что это паразиты. Да, паразиты – это одна из причин, но есть еще скрыто, о которой мало кто знает. Одна из частых причин – это перегруженная нервная система. Стресс, переживания, перевозбуждение перед сном, эмоциональная нагрузка могут повлиять именно так. Экзамены, кружки, гаджеты, перегруженный день. Если ребенок сильно напряжен эмоционально, тело может не расслабляться даже ночью, и это иногда проявляется скрипом зубов. Поэтому важно не гадать, а исключать причины поэтапно – и паразитарную нагрузку, и состояние нервной системы. Если вы заметили скрип зубами у ребенка, то обратите внимание не только на питание, но и на его эмоциональное состояние. Сохраните это видео, пусть будет это полезной подсказкой для родителей.